тут вот из контакта что-то вот посчитаю. Нашел тут что-то. Кажется, мое. Жизнь интернет украл умело. Вконтакте статус обалденный и аватар под ним крутой. Проверь свой ящик электронный, ведь абонентский век пустой. И на невидимых дорожках следы непознанных друзей, Что ходят в гости по нарожку, не покидав свою постель. И песня на стене расскажет о неземной твоей любви, И лайков два десятка ляжет, лишь только часик обожди. На электронных огородах цветут прекрасные цветы, Но в мойке грязная посуда и полки холодильника пусты. Ты позабудешь запах тела и вкус любимых раньше губ. Жизнь интернет украл умело мельканием пабликов и групп. Что-то тут еще в интернете было. Вот, Леночка, помнишь про тебя написал? Да. Чудо. Однажды чудо сварилось мне в руки. Лекарство, словно от боли и скуки, И плавно сложило свои черные крылья, а с неба вдогонку падали перья. О, здравствуй, я ангел, ха-ха, может быть, награду за жизнь должен ты получить. Теперь ты не сам буду я помогать. Пить, гулять. Станешь счастлив опять. Снова с неба звезды падать будут, И опять, не дожидавшись чуда, Порвал и сильно спутав жизни нить, Сам снова будешь чудеса творить. Будут снова удивленным взором, С улыбкой чаще, иногда с укором, Глядеть нам в спину обыватели, Что жизнь за зря свою потратили. А я, как будто завороженный, не прятал больше взгляд восторженный. В глазах твоих терялся я зеленых, таких весенних и таких бездонных. И сделал вид, что будто не заметил, что нимба нет, и образ твой не светил. И что за горит в глазах, я о тебе мечтал в заветных снах.